Экономическое и социальное положение в стране сегодня очень сложное. И я требую полного отчета правительства, программы антикризисных действий, расследования в парламенте всех фактов экономических репрессий против бизнеса, против экономики в нашей стране, анализа реальной инфляции, потому что сегодня цены растут, тарифы растут. А правительство цены зарплаты не пересчитывает. Мы также требуем, чтобы отчитался премьер-министр, и проверить, адекватно ли сегодня оцениваются угрозы экономические для Украины. По моему мнению, неадекватность и непрофессионализм уничтожают экономическую стабильность в стране требуют срочного вмешательства. Сегодня политики сконцентрировались на выборах. А задача ⁇ это сохранить экономику и сохранить возможности людей развиваться в нашей стране. Мы, со своей стороны, разработали план необходимых действий. Но, как мы знаем, власть не заинтересована в том, чтобы экономика развивалась, чтобы люди себя чувствовали стабильно. Поэтому я требую, чтобы был отчет. Премьера и правительства в парламенте, чтобы в парламенте была создана комиссия специальная по выработке антикризисных мер, в парламенте создать следственную комиссию и разобраться со всеми фактами давления на предприятия, в результате чего сокращаются рабочие места и не растут заработные платы, и разобраться с официальной инфляцией четыре процента, которые декларирует правительство сегодня. Они не соответствуют реалиям и как минимум в пять раз занижены. А это пересчет пенсий и пересчет заработных плат. Поэтому мы жестко берем эти вопросы на контроль и требуем сегодня жесткого реагирования со стороны парламента вплоть до отставки правительства и отставки премьер-министра. Дальше ситуация мириться и ничего не делать приведет к экономическому краху Украины к экономическому дефолту. И этого допустить сегодня нельзя, потому что заложниками ситуации станут люди и станут каждый, станет каждый гражданин нашей страны.